Вот такая вот штуковина постигла нас в этом году. Вот как вы думаете, что это такое? Это, вот как говорят, страшнейший аллерген. Вот тут у меня картошка, якобы Федор пытается копать ее, которая была затоплена. Вот нынче после потопа у нас что-то здесь вообще творится невероятное. Вот я сколько-то борюсь, но не справляюсь. Я уже вам говорил, да? Вот смотрите ее сколько. Вот, мне приснился вещий сон. Вот, мне приснился вещий сон, что мне мэр наш сказал: Евгений, ты чё? Ёшкин кот, у нас специально люди для этого есть, которые борются с амброзией. Сейчас мы тебя выкосим. Приехали, выкосили. Вот, Света позвонила в ЖКХ. Они что-то сказали, подумают. Вот уже второй день думают, тишина. А она цвести начинает. Я решил написать заявление. Вот сейчас написал заявление. Вот. Пойду отвезу. А вдруг случится чудо. И действительно. Иначе я на этом поле умру. Мне с ним не справиться. Я честно, вот сколько мог, она вот там, оттуда наступает. Со всех сторон обложила. Я, конечно, до сих пор аллергией не страдал. Хрен на нее, нехай растет. Но, мол, от соседей аллергетики есть. Потом жаловаться начнут. Вот. Ну, вот так. Не знаю, чем закончится. Съезжу, попытка не пытка. Вам расскажу потом. Ну вот. Съездил я в администрацию. Отдал заявление. Приветливо встретили. Ну, правда, сказали, что придется заплатить. Вот сколько-то там. Сколько не сказали. Говорят, позвонит там у них начальник ЖКХ. Вот, скажет, чего как. Ну, надеюсь, не шибко заоблачные цены. Вот, и с их помощью мы справимся с этим делом. Классно. Вот. Заехал еще на почту. На нашу. То есть у меня там один из пользователей продукции Макрол. Вот, с другого континента, Северной Америки, штат Миннесота, да. Он попросил заехать, узнать возможность пересылки кормушек, когда ему. Вот, сколько это будет стоить. Ну, я заехал на нашу почту, они не очень обрадовались. Сказали, что это будет дорого, они не знают сколько. Я говорю, дорого будет для нас с вами. Вот, для гражданина Америки это могут копейки. Вот. Но они посоветовали мне заехать в центральный почтамт наш, районный, Мостовском. Они, говорят, там с этим работают чаще. Вот. Ну, я понял, что им действительно тяжело и влом этим заниматься. Вот. Ну, заеду, видимо, может завтра, послезавтра заеду, тогда узнаю. Самому даже интересно вообще как в Штаты. То есть, если по Европе отправлял, нормально. Вот, и в Испанию, и в Италию, ну, не говоря уже там по-советски, это вообще, вот, не считома Германию. А вот в Штаты не приходилось отправлять физическую посылку. Посмотрим. А пока идет пока. Все, пока. Ну вот. Сейчас позвонили, сказали, завтра в 8 утра придет трактор косить. Значит, что же они сказали, 1800 рублей час. Вот.
фактически сколько времени потратить, за столько будем платить. Я тут прикинул, ему тут работать минут на 10. Сейчас я приготовлю здесь, вот это лишнее все уберу, чтобы ему не мешало. Чтобы у меня быстренько тут. 10 минут. Это что? 200 рублей. 200 рублей меня устраивает. Посмотрим, что завтра будет. Тоже буду завтра снимать, как он будет косить. О, гаврики у меня идут. Ну-ка давай быстро. На место. Дуся. Дуся. Сейчас посмотрите, как я буду складывать. Взяли, давай. Так, ребята, давай быстренько, дружненько. Так. Складываем, смотрим. Так. Шо? Мелочь. Шо? Аккуратно, там могут быть гвозди А нас не жалко. и змеи. Нет, змеи обожаю. Я бесстрашный. Змейки. Нет, Давай веселее. Дуся, подгоняй их. как и я. Мурашики. Мурашики, рядовые голубки. Кто их тут разворошил? Никита. А? Никита. Зачем Никита их разворошил? Червей искал. А я ему говорю, там не надо. Червей искали. Нет, ты сказал, я там хочу поискать. Да. Дай кинет. Да, эти ломаные сразу вон туда в мусор неси, в костер. Пацаны, это все ломаные. Давай, ломаное в костер тащите, сейчас будем костер зажигать. Леша! Куда Дуля, куда иди? Что это за сигналька? Папа, нет! Нет! Я Жень! Нет! Нет! Да. Ой! А давайте вместе. Нет. Нет. Давай, дай. Я с тобой. Где ты шел на тачках? Папа, на тачках. Теперь Лёш. Оба. Запрыгивай. Я повезу. Нет. Я обещал быстро. Осторожно. Почему от меня прокатите? Давай! Не, я вам не отдамся. Эх, где мои 12 лет? Ой, черти.
Все, надо прекращать эту игрушку. До добра не доведет. Всем привет, дорогие друзья, с вами Макляков Федор, и я забыл тоже. В общем, всем привет, дорогие друзья, с вами Макляков Федор, и сегодня я буду с Никитом Борзой. И я, Братко Алексей. Мы будем выполнять я хочу, в общем, это была идея Никиты. Я должен сильно раскачаться на качеле и прыгнуть туда. Да. Давай. Давай, Никита. Только здесь держись, а то он опять не психовал. Я догадался. Да вы... Только держите. А вы сами эту лестницу делаете? Да. Какую лестницу? Вот. Все, прыгаю. А маты спасли. Пацаны, меня маты спасли. Дайте я. Ой, случилась у нас тут проблемка. Не знаю, Федор говорит, скакал, то ли ветром, то ли собачки прыгнули. Ну, факт есть факт. То есть, вот эта вот штучка изломилась у нас. Надо ее ремонтировать. Ну, сейчас надо разобрать сначала, да? Потом будем смотреть, что там с ней случилось. Не знаю пока. Да, не знаю. Что с ней? Да. Что с ней такое произошло? Би-би-би-би-би-би-ка, поехали кататься. Би-би-би-би-би-би, Давайте кататься. Папа, Ну, баллон куда? рядом с курчатником поставьте и все. Пацаны, ну вы что? Это надо будет там наконец-то нам с тобой повыжигать. Вот. Не знаю. Или палочки такие у нас непутевые. Или мы с ними. Я говорю, давайте кататься, а они не хотят. Мы хотим. Ну, Никита не хочет. А кто у нас главный водитель? А, Там главное что-то. возильщик. Ну что там? Не знаю. Я говорю сразу, я тут не при делах. Ладно, сейчас я поверил тебе. Да честно? Угу. А сколько до палатки не до конца? Мы как с лайком ее поставили, я на нее больше не писал. Так. Вот. О. Да, смотри, что произошло.
Вот, видите, как она расщепилась. У меня где-то есть такие стержни. Вот. Сейчас мы ее будем ремонтировать. Если кто не знает, значит покажу. Видите, там вот такая резиночка. Они на ней собираются. Вот. А здесь вот есть такой вот этот наконечник. Снимаешь, узелочек вот здесь завязан, его развязал и все выдернется. Потом одел сколько надо, опять узелочек завязал, все готово. Вот почему она расщепилась. Ну, что-то какая-то нагрузочка была на нее. Но не признаются редиски. Ага, говорят, не при делах. Ёшкин кот. Ну, посмотрим. Ну вот, пришел трактор. Видимо, мы скосим сегодня все это хозяйство. Ура! Ура! Вот он уже по кругу отбил. Что-то, не знаю, косарь, он снова хотел ехать по траве. Я его развернул. Что он там делает, я понять не могу. Время тянет. Ну, не знаю, но пусть попробует, потянет. Вот. Нет, поехал. То есть он хотел снова опять ехать по траве. Топтать, я говорю, ты что, разворачивайся. Что-то он там взад-вперед ездит, пойду посмотрю. Ну, явно поставили задачу тянуть время. Вместо того, чтобы ходить по кругу, он одну грядку. Нет, тут потом вот этот клочок будет туда-сюда ездить. Блять, ладно. Лишь бы скосил. Нам посмотрим. Посмотрим сейчас. Опять сюда вот разворачивается на эту грядку. Или пойдет там и по кругу. Здесь у меня скошено было, нафига было тут ехать. О, сейчас раз. Сразу я сказал. Ну нет, пошел. Ладно.
Ну, как-то вчера я думаю, посмотреть. Померил я, у меня там, ну, короче, 15 с лишним. То есть меньше 20 соток, но больше 15. Ну пусть 20. Вот. Нормативы вчера посмотрел, там от 7 до 10, в зависимости, значит, на МТЗ, вот, роторной косилкой, значит, таким захватом от 7 до 10 гектар в смену за 8 часов. Ну пусть 8, да, то есть гектар за час. У меня тут меньше гектара, то есть он все это хозяйство у меня должен за 50 минут выкосить. Ну тут 20 соток, вот, то есть получается, что там за 6 минут 10 соток, за 12 минут 20. Норматив жесткий вообще, ёшкин кот. Ну вот не знаю, посмотрим, за сколько он у меня тут справится. Я что-то сомневаюсь, что за 12 минут прошло-то уже намного больше. Вот. Ну, что теперь делаешь? Все-таки будет с чем сравнить. Итак, ждем окончания сюжета. Внимательно ждем, чем это закончится. Дай бог, что он докосил хоть. Лишь бы докосил. Потом. То что-то у него там уже трещит, он все постукивает, что-то там отваливаться. Господи, боже упаси. Леша, дай бог ему, чтобы у него трактор хорошо ходил. Ну, очень размеренный Леша, не спеша. Ну, может быть, оно и правильно. Но в колхозе он бы ничего не заработал. Вот здесь была наша картоха. О, что-то опять стало. Так, что-то показалось. Ну, вот здесь картоха была, которая под воду уходила. Вот. Ну, там что-то есть мелковатое, сколько-то успела вырасти. Вот, но ботва у него погибла уже. Вот ее там никакой нету. Все затянуло вот этой ёшкиной травой, которая называется, говорят, это как ее, амброзия страшная. Это никакой жук ее не ест. Вот, поэтому сейчас ее скосят. Дай-то бог. И все будут такие. Что-то у него какие-то огрехи стали оставаться. Надо сходить поглядеть. Ножи потерял, что ли. Вот, ну картоха, что есть, то есть. Вот, что есть, не знаю. Это правда у него. Что-то
Придется ходить докашивать, что ли. Амброзия осталась. Не понимаю, почему так. Я пойду там гляну. Ну, здесь вроде как нормально. А тут почему-то этот ряд у него. Что случилось? Посмотрим. Вроде уходит медленно. Почему бы это? Что-то он бегать начал шустро так. Вторую передачу включил. Заданное время вышло, что ли, которое должен был протянуть. Задание выполнил. А вот он, наверное, здесь на какой-то быстро решил проскочить. Наверное, у него получилось так. Он сейчас опять медленно идет. Косит. Ну дай-то бог. Сейчас посмотрел, у него там не на крайнем диске ножи так вот вверх подняты. Они, видимо, не подкашивают к краю, заминает он. Но ничего, это я добью триммером. Отдельно стоящие вот эти штучки. Самое главное, основную массу он у меня сбил. Можно уже сказать. Вот. Дай-то бог. Похоже, что мы с этим справились. Какой я молодец. По второму разу. А иначе-то как, да? А грехи добивают. Не знаю, почему там у него так. Они все равно стоят. Второй час работы идет. Ездить он стал пошустрее. Вот, конечно. Но ему уже поздно. Вот как стал шустро бегать. Вот если бы он сразу так бегал, мы бы за полчаса сделали. Правда, опять не понимаю, куда он. А, он снова надо разворачиваться на круг еще на один. Ну, так можно ездить, конечно. Ну вот, ребята, мы это сделали. Я это сделал. Сподвигнул, конечно, не я. Спасибо огромной администрации. Вот Андрею Ефимовичу лично, главе. Вот, что откликнулись, помогли мне справиться с этой заразой. Вот, страшной, которую зовут Амброзия. Почему она выскочила, я не знаю. Вот здесь страшные заросли, да. Вот, Иван, тракторист Алексей. Медленновато, конечно, работает. Но я бы на его месте тоже незнакомый участок. Все в траве, хрен его знает, что там может быть. Вот, поехал бы я, не поехал вообще. Косить, если бы у меня была косилка, а если поехал, тоже бы осторожничал, конечно, молодец. Он как раз сберег свою технику, ну, выкосил. Вот, справились мы с это дело. Думаю, что мне даже как-то жить стало легче, стало веселей. Вот, спасибо, ребята, вам огромное. Вот, теперь у меня на участке этой заразы нет. Вот, все хорошее растет. Все приличное. Вот. Ну, чего и вам желаю. Вот, ребята, вот просто, ну, нельзя не поблагодарить, что хорошо, что действительно хорошо. А я, подлец, сомневался. Охрениска какой макляк, а? Ёшкин кот. Ну, все хорошо, что хорошо кончается. Комары. Ёшкин кот, смотрите. Я убил комара в переправной. Вот,
А говорят, комаров нет. Есть, еще как есть. Вот. Всем пока-пока. Здоровья вам, вашим близким. Ну, конечно же, кроликам. О кроликах поговорим обязательно в ближайшем стриме. А сегодня вот только об амброзии. Пока-пока. На канал все равно подписывайтесь, ставьте лайки. Дальше будет еще интереснее.